Все включено, молодой человек. А вы вверх? Я вниз. А, ты вверх. Вверх? Да. Пьет, что ли? Я снимаю лифты на хобби. А? Я снимаю лифты на хобби. На чем? На хобби. На хобби? Да. Да, интересуюсь о лифтах. Первый раз хобби слышу. Да. Очень интересно. Да. А вот колесо еще. Да. Интересно. Да. Ты не фотографировал? Goes and that's it. Wow, the lady was nice to me anyways.